Ты посмотри, сволочь, что вытворяет, а? Ты не говори. У нее же вторая шуба за осень, еще зима не началась. Тю, у Лариски, так у нее муж ворюга. Да лучше бы ты воровал. Ты уже пятую зиму, ты в синтепончике бегаю. Да будет тебе шуба. А ты где деньги возьмешь, олигарх замызганный? В банке возьму. А я опять поручителем буду? Подельником. Так мне надо подготовиться. Здорово, Батон. Это ты? Не отвлекаю. У тебя там как, все хорошо? Да, рыхлый, рыхлый. Узнал, да? Приятно. Слышь, у меня тут такое дело. Я тут, короче, банк ограбить хочу. Ты бы не мог мне помочь, а? Ты же у нас первый в классе в тюрьму сел. Помогу. Через 5 минут? Лет. Да не, ну это долго. Потом, ну, скоро Новый год. Это у тебя Новый год. А у меня новый срок. Рыхлый, у тебя все равно ничего не получится. Ты, когда сюда поедешь, сигарет захвати. А сигареты с фильтром? Я смотрю, ты уже готовая, да? Не готовая. Мы кое-вики в люди выходим, а он мне черное сует. Черное меня вообще старит. А если вон какую из маечки красивую беленькую выкроила. Да ну ёбжешь твою мать! Стоять, это ограбление! Стоять — это глагол. Слышишь ты, сука! Ты, сука! Если ты сейчас не положишь эти бабки в мой кейс, я тебя потом узнаю из тысячи! По словам, по глазам, по голосу! Ее образ на сердце высечен ароматами гладиолуса. Стэтхэм. Блин, Марин, ну я стесняюсь. Я репетирую, иди. Суки, стоять! Марин, ты готов? Ёб твою мать! Стоять, это ограбление! Дура, блин! Че ты ахаешь? Какая ты скотина, Валера, блин! И сейчас кот отлежит в больнице в тепле, а я опять всю зиму в синтепончике без шубы. Поросятина, блин. Ну где же снялся? Ты стесняешь. Ну где же? Иди, надо, чтобы все было как как в кино. Если ты разлюбишь меня, я больше люблю. Ты, мать твою, наполни мой саквояж баблом, понятно? Я запомню тебя из тысячи, по словам, по глазам, по голосу. Твое сердце на сердце, сразу на песню перехожу.